Поступил заказ по установке каминной топки, чтобы извлечь максимальное КПД. Чугун нагревается, кондиционный воздух холодный заходит сюда, специальные проемы, которые сделаны, обхватывает топку, горячий воздух поднимается вверх, и вот здесь будет установлена конвекционная решетка, откуда будет выходить горячий поток воздуха. Впоследствии это будет все оштукатурено, так как человек только, скажем, в процессе строительства, ремонта, и попросил сделать подотделку. Ну давай, 62 может и много. Или пускай будет 62. Давай 62, лучше подрежем, и лучше больше, чем меньше. Ну что, можно еще покинуть его на бумажечку? Может, хватит? Ну хватит, так хватит. Ну, тяга уходит, дыма нет, все. Все отлично.